Я поздравляю ее, она закрыла сапфир. За сколько? За месяц? Нет, месяц и 20 дней. Месяц и 20 дней сапфир. Ну, 2 месяца. Сколько тысяч долларов это? 4000 долларов, 2 миллиона тенге. А вложила всего лишь 550. А вложила 550 тысяч тенге, правильно? Да. Да. 3 раза в плюсе. И сколько в минусе еще? Вес еще в минус, да? Еще 30%, короче, прошла. 27 килограмм забросила. За месяц и 20 дней. Сколько было? Супер. 180 килограмм. А сейчас? Сейчас 153. 153. А как пили продукт, Ирина? Я весь пила от начала до конца. И Маймакс, и Брумакс, и Гринмакс, и Нутримакс. Нутримакс сколько раз в день пили? Нутримакс 1 раз в день, вечер. Что изменилось за месяц, кроме веса? Все Не полностью. знаю, там, давление или там легкость, или, Ну, одышка прошла, кашель прошел. Я вообще тяжело дышала, ходила еле-еле, колени болели очень сильно. Все прошло. Сейчас бегаю, прыгаю. На 7-й этаж поднялась. 7-й этаж, там вселенная, не знаю, за меня решилась этот лифт чинить. Меняет ли? Меняет лифт, да. на Она 3 позавчера стала сапфиром, но 10-го она будет рубином, я знаю. Мы с ней. Что-то вы круто взяли за Вы 10 будете дней. рубином, поверьте мне. Все, И с поздравляю. таким вас. результатом получится легко.